У меня нет черного ящика, как у ОТРК, нет черных газет. В ногу со временем приступил к работе новый медиа-отдел, который будет распространять информацию через соцсети. Например, в центре вы можете увидеть Точту Калмазбекулу и Тасиль Токтосунову. Они назвали это отделом СММ и новые медиа. На самом деле это фейк-фабрика. В этой таблице мы видим список сотрудников, а также фейк-аккаунтов. Именно в это время в соцсетях появились сотни комментариев с требованием закрыть радио Азаттык. В ОТРК работаете тысячи сотрудников, получаете миллиарды из бюджета. Из наших с вами налогов на содержание ОТРК всего за один день расходуется 1 миллион 300 тысяч сомов. Свои слова он передает устами фейк-фабрик. За моей спиной национальная телерадиовещательная корпорация, которая является флагманом медиасферы. Она имеет 90-летнюю историю и за это время стала кузницей многих талантов и корифеев эфира. Но на сегодня здесь стало обыденностью работать путем нажатия кнопки «Нравится», написания постов и комментариев. Я расскажу вам, как на главном телеканале работает фабрика фейков и троллей. С вами рубрика «Факты есть». Я Асия Соронбаева. В марте 2017 года Садыр Джапаров в своем обращении через соцсети назвал общественный телеканал «черным ящиком», тем самым раскритиковал его работу. Пусть даже через соцсети я вынужден к вам обратиться, поскольку у меня нет черного ящика, как КТРК, нет черных газет, как Егемен, Фабула. Хоть я и не могу донести правду до широкой массы людей, через соцсети решил донести информацию до тех, кто неравнодушен к бесчеловечности и несправедливости. В конце 2020 года, будучи исполняющим обязанности президента, он снова раскритиковал работу ОТРК и заявил, что телеканал нуждается в реформе. Уже на протяжении 30 лет в ОТРК работаете тысячи сотрудников, но в то же время за последние 10 лет телеканал многие не смотрят. Тысячи сотрудников, вы получаете миллиарды из бюджета. В то же время в НТС работают 30-40 человек. Возьмите, к примеру, Пятый канал. Появились новые медиа, где работают 40-50 человек, но у них такие же передачи, как у ОТРК. Большинство людей их смотрят. И теперь сравните. 1000 человек работают в ОТРК, расходуют миллиарды, и в то же время как работают частные телеканалы. Кто работает эффективнее? Кого больше люди смотрят? Сравните и делайте выводы. Позже на телеканале действительно произошли изменения. К примеру, с 2010 года, после смены власти до 2022 года, это был общественный телеканал, а спустя 12 лет, то есть с мая 2020 года, он стал национальным. Тогдашний министр культуры, информации, спорта и молодежной политики Азамат Джаманкулов заявил, что телеканал не оправдал статус общественный. ОТРК действительно не смог стать общественным. Есть множество недостатков, канал не выполняет своих функций. Поэтому мы хотим создать сильный телеканал, который будет распространять государственную идеологию и ценности. Таким образом, администрация президента взяла в свои руки редакционную политику НТРК. Наблюдательный совет был упразднен, а директор стал назначаемым самим президентом. В октябре 2022 года НТРК объявил тендер на 2 миллиона 700 тысяч сомов на проведение полного технического аудита для модернизации материально-технической базы. В конце этого же года корпорация прошла регистрацию в Министерстве юстиции, а также сменила свой логотип. Однако журналисты обнаружили, что логотип был скопирован у телеканала Афганистана, что вызвало общественный резонанс. В итоге НТРК был вынужден поменять свой логотип. В общем, НТРК с конца 2022 года начал свою новую жизнь. В это же время телеканал отметил свое 90-летие и объявил о том, что открыл новый отдел, который будет заниматься продвижением контента через социальные сети. А также в ногу со временем приступил к работе новый медиа-отдел, который будет распространять информацию через соцсети. На самом деле, прикрываясь новым отделом, телеканал законным путем открыл обыкновенную фабрику троллей и фейков. 17 ноября 2022 года парламент Кыргызстана одобрил соглашение по делимитации и демаркации госграниц с Узбекистаном. В это время в соцсетях появилось огромное количество постов о полном решении вопроса по Кемпирабадскому водохранилищу, а также о том, что кыргызская сторона в выигрыше от этого соглашения. Наша редакция тогда обратила внимание, что в соцсетях был самым активным подозрительный аккаунт под ником USB Megabyte.
На первый взгляд он выглядел как фейковый, однако мы выяснили, что это на самом деле аккаунт сотрудника НТРК Усубалы Мамбетова. После выпуска нашего материала Мамбетов опубликовал свое подлинное фото и переименовал свой аккаунт в Усубалы Каганат. А также Сонунбүбү Кадырова, Эльнура Нурдинова, Азиз Чокморов, Бахтияр Тукеев и другие сотрудники НТРК публиковали идентичные посты и отмечали в них сотрудников пресс-службы президента. И в то же время точно такими же публикациями делились фейк-аккаунты. К примеру, это аккаунт Бигмай Джапаровой. Ее пост на 100% совпадает с постом сотрудника НТРК. Но на самом деле это фейк-аккаунт. Фотография на аватаре ранее неоднократно публиковалась на просторах интернета. На странице преимущественно политические темы, и если вы заметили, внутри изображения, как правило, пишется текст. На странице Бигмай Джапаровой мы видим контент НТРК, посты, восхваляющие власть и очерняющие оппонентов. Точно такие же посты мы обнаружили и у других фейк-аккаунтов. К примеру, пользователь по имени Селина Турузбекова тоже фейк. Она также делится постами сотрудников НТРК с идентичными текстами и изображениями. Отметим, что и Селина Турузбекова, и Бигмай Джапарова опубликовали свои первые посты в ноябре 2022 года, как раз в то время, когда начал свою работу новый отдел НТРК. Мы связались с одним из сотрудников из нового отдела и спросили, почему тот пишет хвалебные посты в адрес властей. Сотрудник анонимно признался нам и рассказал следующее. Это не моя точка зрения, мне дали задание. У нас открыли новый отдел, чтобы у НТРК было больше присутствия в соцсетях. Я вам рассказал все как есть, чтобы что-то изменилось, несмотря на то, что сотрудники не имеют права говорить, что происходит в корпорации. Надеюсь, чуть позже получится удалить мои постыдные посты. Отметим, что и фейк, и тролль пишут заказные посты и комментарии. Однако тролль делает это от своего имени, а фейк от чужого. Таким образом, становится очевидно, что сотрудники главного телеканала страны как минимум работают в качестве троллей. И в то же время очевидна их связь с фейк-аккаунтами. Еще один факт. В марте этого года Министерство культуры обратилось в суд с иском о прекращении деятельности радио Азаттык, радио Свобода. В этот же день в соцсетях появились сотни комментариев с требованием закрыть Азаттык. Наша редакция тогда с помощью автоматизированной системы выявила, что те пользователи, которые больше всех писали подобные комментарии, оказались фейками. И эти фейк-аккаунты делились контентом НТРК. Отметим, что и сотрудники НТРК, и фейки не устают писать о том, что оппоненты власти, активисты и свободные медиа поддерживают однополые браки. Об этом в конце мая заявила и журналистка Аскер Сакыбаева во время обсуждения законопроекта о средствах массовой информации. Что происходит у нас в обществе? Как власть выполняет свою работу? Сплошные фейк-фабрики. Свои интересы продвигает через фейков, свой голос до народа доносит через фейк-фабрики. Всем даются идентичные тексты. И все, начиная с сотрудников НТРК, распространяют это. Это что такое? К примеру, неделю назад, давайте назовем их фейк-фабрикой в НТРК. Начали писать о том, что закон о средствах массовой информации защищает геев и лесбиянок. А новый закон как раз защищает наши национальные ценности. Но вы же журналисты, надо понимать, мы не защищаем геев и лесбиянок. Мы говорим о том, что новый закон будет связывать по рукам и ногам журналистов, ограничивать их. Мы говорим об этом. Это страница Усубалы Мамбетова, о котором мы говорили ранее. Мы видим посты, где он восхваляет власть и очерняет свободные медиа. Мамбетов не зря самый активный в соцсетях. Несколько источников нам подтвердили, что он возглавляет новый медиа-отдел. Однако сам он отрицает это. Наш анонимный источник ранее работал в НТРК. Он сообщил, что прямые указания новому отделу дает глава пресс-службы президента Дайырбек Орунбеков. Они назвали этот отдел СММ и новые медиа. На самом деле внутри фейк-фабрика. Напрямую дает указания Дайыр Орунбеков. Сейчас в этом отделе в основном работает молодежь, которая еще не сформировала свое мнение. Сотрудники пишут то, что им поручают. Дайырбек Орунбеков. Журналисты-расследователи ранее писали, что в последние годы Дайырбек Орунбеков выступал в защиту бывшего заместителя председателя таможенной службы Раимбека Матраимова. Он также критиковал журналистов, раскрывших коррупцию на таможне. Помимо этого, имя Орунбекова упоминается в расследовании Клоп KG. Журналисты выяснили, что он связан с фейк-фабрикой, которая защищала клан Матраимовых.
В августе 2022 года Орунбеков был назначен руководителем службы информационной политики администрации президента. Тогда ряд журналистов и активистов раскритиковали его назначение на этот пост. Имя Орунбекова также связано с активистом Атаем Бейшенбековым, который сейчас находится в тюрьме. В октябре 2022 года Атай Бейшенбек опубликовал пост обращения президенту Узбекистана Шавкату Мирзиёеву. После этого к нему поступило сообщение в WhatsApp от главы пресс-службы президента Дайырбека Орунбекова. В переписке можно увидеть скриншот обращения Атая Бейшенбека к президенту Узбекистана и следующий текст. Надо его закрыть. Пишите под его постом комментарий о том, что он разрушает дружбу между кыргызами и узбеками и разжигает межнациональную рознь. Давайте его закроем. Активист опубликовал об этом пост и написал, что Орунбеков ошибся чатом. Он также предположил, что глава пресс-службы президента хотел дать команду другим. Сам Орунбеков тоже не стал отрицать, что писал активисту на WhatsApp. Он сообщил, что цитаты про возбуждение уголовного дела по разжиганию межнациональной розни принадлежат не ему, а посторонним гражданам. А написал он, потому что лично знаком с активистом. Дайырбек Орунбеков также сообщил, что Атай Бейшенбек опубликовал нужную для себя часть. Однако активист сообщил, что Орунбеков перепутал чат. Спустя 10 дней Атай Бейшенбек был задержан, и до сегодняшнего дня он находится за решеткой. О связи Дайырбека Орунбекова с фейк-фабрикой ранее также заявила Гульмира Таналиева, бывшая сотрудница службы информационной политики администрации президента. Друзья, мы действительно хотели изменить работу информационной службы администрации президента. Хотели вывести в соцсети армию государственных чиновников, чтобы здесь, на полях Фейсбука, шли открытые и честные дискуссии, а не на улице. Были планы разработать закон, регулирующий деятельность госслужащих в социальных сетях, но все эти хорошие планы и помыслы остались на бумаге. И я прошу вас прощения за то, что не смогла донести до нынешнего руководителя важность этих реформ. Видимо, человек просто не понимает сущность глобального подхода и так и не вырос из своих фейковых штанишек. Очень жаль, что такого трендового президента сейчас пиарят не трендовые мои коллеги. Депутат парламента Адахан Мадумаров в одном из круглых столов, посвященных свободе слова, обратился к Орунбекову относительно фейк-фабрик. Здесь сидит Даир. Знаю, ты очень натренирован в этой области. Закройте фабрики ботов, которые вы содержите и платите деньги. Лучше откройте вместо них швейные цеха, которые будут шить школьную форму. Вы слишком много фабрик ботов открыли. А в конце мая независимый журналист Канышай Мамуркулова заявила, что Дайырбек Орунбеков недостоин своей должности. Здесь в основном сидят руководители средств массовой информации. Вы знаете, что глава пресс-службы президента Дайырбек Орунбеков совершенно недостоин своего поста. Вы все прекрасно об этом знаете. Как говорил Бейшенбек Бекешев, даже если направить на меня всех фейков, мне уже все равно. Поэтому я вам говорю, если уважаете себя, уважаете СМИ, которым руководите, если в принципе уважаете кыргызскую журналистику, грубо говоря, потребуется лишь одна страница с размером в ладонь. Уважаемый Садыр Джапаров, для нас оскорбительно работать с человеком с сомнительной репутацией, который отвечает за информационную политику президента. Мы оцениваем это как издевательство над нами и над нашими СМИ. Неужели вам сложно написать такое письмо? Мы взяли комментарий у Дайырбека Орунбекова по озвученным ранее фактам. У нас есть свобода слова, каждый говорит и пишет свое мнение. В то же время люди допускают очернения, необоснованные обвинения. Я опровергаю эту информацию, потому что вы ссылаетесь лишь на анонимные источники. Ваш вопрос на уровне «люди говорят». Медиаотделу дает указания, направления, руководство телеканала. Мы не утверждаем, что Дайырбек Орунбеков напрямую связан с фейк-фабрикой в НТРК. Мы всего лишь озвучили факты, связанные с его именем. Вывод делайте сами. Я всего лишь хотела напомнить, что журналисты-расследователи в борьбе с коррупцией и незаконностью являются первыми помощниками власти, а не врагами. Поскольку неоднократно было так, что журналистские расследования раскрывали незаконные явления, фигуранты сюжетов были задержаны, либо выплачивали деньги бюджету. При этом чаще всего журналисты подвергаются онлайн-буллингу. Помимо этого, провластные фейк-фабрики создают иллюзию, что у властей много сторонников, отрывают их от реальности. Если вы тоже согласны с тем, что журналисты-расследователи – первые помощники власти, давайте продолжим. Давайте еще раз посмотрим сюжет, где президент посещает медиаотдел. На кадрах мы видим 11 человек. Нам известно, что с ноября прошлого года некоторые из них уволились, а вместо них пришли новые. Несколько источников сообщили нам, что заработная плата составляет 30-40 тысяч сомов. Мы смогли идентифицировать некоторых сотрудников.
К примеру, это Тоштук Алмазбек Улу и Тасиль Токтосунова. Оба систематически публикуют посты, восхваляющие власть. Их совместная фотография была сделана на рабочем месте. В то же время Тоштук Алмазбек Улу делится постами, очерняющими оппонентов и свободные медиа. В первом ряду можно увидеть Бермет Камбарбекову. Ее Facebook-страница также полна идентичными постами, текстами и фотографиями. Мы также видим в сюжете Таныбека Эргешева и Эльмиру Тазикбаеву. Но они не так активно делятся контентом НТРК. О чем это говорит? Еще одна сотрудница НТРК Диана Айдарова. 11 мая она раскидала в различные группы посты, очерняющие радио Азаттык и поликлинику. В этот же день фейк-аккаунты начали онлайн-атаку точно на эти свободные медиа. Еще один факт. Это пост руководителя медиа-отдела Усыбалы Мамбетова. Как он говорит, это его личное мнение, но поделился в разных группах этим постом не только он сам, но еще один фейк-аккаунт. Ранее журналисты поликлиники опубликовали сюжет о том, что журналисты НТРК создают искусственное настроение в социальных сетях. В сегодняшнем выпуске расскажу, как журналисты Первого канала пытаются создать в соцсетях искусственное настроение о главных событиях в стране. В последние годы очень популярны такие термины, как фейки и тролли. Простыми словами, фейк – это под чужим аккаунтом пишет очерняющие публикации, а тролль, не скрывая свою личность, односторонне публикует посты, преследуя интересы кого-то, пытается очернить другую сторону. Таким образом, они создают искусственное настроение. Другими словами, журналисты НТРК по обсуждаемым в Кыргызстане важным темам одновременно делились постами в поддержку властей. Они также делились постами о том, кто, используя имя первой леди Айгуль Джапаровой, кто-то открыл фейковые страницы. В таких постах фотография и текст у них идентичны. Помимо этого, после того, как Садыр Джапаров собрал всех предыдущих президентов в Дубае, они массово делились призывом «Кыргызы, объединяйтесь». Об этом ранее рассказывали наши коллеги из Медиахаб. Согласно информации, государственные телеканалы искусственно формируют общественное мнение, манипулируют, распространяя одностороннюю информацию. На первый взгляд, кажется, что пользователь делится своим мнением. На самом деле, тех, кто массово публикует идентичные посты и комментарии, в науке называют технологическими манипуляторами. В декабре 2022 года Садыр Джапаров посетил чемпионат мира в Катаре. Это вызвало резонанс в обществе. Тогда пресс-секретарь президента Эрбол Султанбаев сообщил, что самолет Джапарова был приобретен в лизинг. А сотрудники НТРК массово делились публикациями о том, что платным в этой поездке было лишь топливо. Как видите, и текст, и картинка везде одинаковые. Азиз Чокморов, Диана Айдарова, Усыбалы Мамбетов, Бактыгуль Момбекова, Таттыбю Назарколова – все они сотрудники НТРК. В это же время этим же текстом, этой же картинкой делились и фейк-аккаунты. К примеру, Адеми Суранчиева взяла фото из статьи про монгольскую девушку. У нее на странице можно увидеть множество публикаций, восхваляющих власть. Это те же посты, которыми делятся сотрудники НТРК, которых ранее мы упомянули. Еще один фейк-аккаунт, продвигающий власть, Камила Нурдинова. На ее странице также можно увидеть те же публикации, которыми делятся сотрудники НТРК. А вот доказательство, что это фейк. Фотография, которую использовал этот аккаунт, 12 раз публиковалась на различных сайтах. Давайте еще покажу факты, связывающие сотрудников НТРК с фейк-аккаунтами. В этой таблице их список. Здесь мы видим, что они одновременно делятся идентичными публикациями по различным темам. К примеру, и фейки, и сотрудники НТРК опубликовали посты про радио Азаттык в одно и то же время. Они делятся постами на различные темы, обсуждаемые в обществе. К примеру, когда им дают команду обсуждать про ЛГБТ, они делятся постами, связанными с ЛГБТ. Они также одновременно очерняют европейские страны. Помимо этого, и сотрудники НТРК, и фейк-аккаунты часто используют в своих постах клише и язык ненависти смутьяны, что не соответствует этике журналиста. Мы здесь даем ссылку на каждую публикацию. Далее, если в обществе обсуждается тема о неправительственных организациях, они публикуют соответствующие посты. Еще одно неопровержимое доказательство связи НТРК с фейк-аккаунтами – это Айдана Орозбаева. На ее странице каждый день публикуется отчет о проделанной властями работе, хвалебные посты в адрес президента. Пользователь забыл удалить
удалить самую последнюю фотографию. Здесь мы видим сотрудницу НТРК, но ее зовут не Айдана Урузбаева, а Айдай Назаркулова. Это подтверждает и ее URL-адрес пользователя. Но на аватарке не Айдай Назаркулова, а фотография неизвестной девушки. Лицо у нее закрыто, других фотографий нет. Эта фотография была опубликована фейк-аккаунтом 18 марта. Это аккаунт Айдай Назаркуловой, ее нынешняя страница. Первую фотографию она загрузила 2 февраля. Другими словами, сотрудница НТРК Айдай Назаркулова либо сама использует свой предыдущий профиль в качестве фейк-аккаунта, либо отдала коллеге, при этом открыла для себя новый аккаунт. Бахтыгуль Момбекова еще одна сотрудница НТРК. Она журналист. 25 января опубликовала очерняющий пост журналистов YouTube-канала Тимиров Лайв. Она также использовала язык ненависти смутьяны, который недопустим в журналистике. Мы видим, что и фейки, и тролли, сотрудники НТРК, которые публикуют идентичные тексты и изображения, часто используют этот термин. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы люди запомнили, для того, чтобы оппонента выставить врагом. Это такой вид манипуляции, применение клише, очернения. Фейк-аккаунты часто его используют. Это превращение врага в аморального недочеловека, демонизация врага. Мы отправили в НТРК официальное письмо для того, чтобы уточнить, сколько человек работает в медиа-отделе, сколько средств на них тратится и какая связь НТРК с фейк-фабрикой. НТРК ответил, что с ноября 2022 года создал отдел СММ и новые медиа, но не раскрыл информацию о количестве сотрудников и о том, сколько денег уходит на их содержание. Помимо этого, руководство телеканала сообщило, что не несет ответственность за личные аккаунты сотрудников. Народ Кыргызстана, как и во всем мире, является активными пользователями соцсетей, в связи с чем в ноябре 2022 года НТРК создал отдел «Новые медиа» и СММ. Задача отдела – распространять контент НТРК в соцсетях и увеличивать просмотры. В телесемейство НТРК входит 5 каналов. Сотрудники нового отдела занимаются распространением контента этих 5 каналов. В 2022 году для государственных СМИ было выделено рекордные 923 миллиона сомов, а это означает, что из наших с вами налогов каждый день на содержание государственных каналов тратится 2,5 миллиона сомов. Более половины этой суммы уходит на содержание главного телеканала НТРК. Ранее журналисты и расследователи выяснили, что по сравнению с 2021 годом, в 2022 году денег для НТРК было выделено почти на 100 миллионов сомов больше. Общая сумма расходов составила 485 миллионов сомов. Другими словами, из наших с вами налогов всего за один день на содержание НТРК государство тратит 1 миллион 300 тысяч сомов. В марте этого года известный блогер Идрис Исаков раскритиковал работу государственных СМИ и призвал власти рационально тратить бюджетные деньги. Таким образом, Кыргызстан превратился в государство, которое кормит не народ, а чиновников и журналистов. На содержание государственных СМИ тратится почти 1 миллиард сомов. Мы кормим более 1000 журналистов, словно быков. Но журналисты не быки, продать их мясо не можем. Они не коровы, не можем их доить. Но и не можем сказать, что они служат народу, поскольку они хвалят лишь власти. Они не поднимают наболевшие темы, проблемы народа, не говорят о коррупции в стране. На самом деле, в развитых странах мира государство не тратит деньги на журналистов. Во всех нормальных странах журналисты самостоятельные. Они не привязаны, как собаки, к своему хозяину. Зато они свободны. Свободный журналист – гарантия качественной информации. Журналисттің еркіндігі маалыматтың тазалығын қамсыздайды. Не подводят ли власти фейк-фабрика на главном телеканале и сомнительная репутация главы пресс-службы президента? Или президент действительно нуждается в поддержке фейков, троллей и государственных каналов? Сомнительный опыт Дайырбека Урымбекова, который обсуждается в журналистском сообществе, полезен президенту или, напротив, приносит вред? Как вы думаете, насколько оправдывают себя расходы на содержание НТРК в размере 1 миллион 300 тысяч сомов в день? Делитесь своим мнением, оставляйте комментарии. Это была рубрика «Факты есть». Я Асель Соронбаева. До новых встреч!